Момент, которого ARMY никогда не ожидали, наконец-то настал. Чингук, самый младший участник феноменальной группы BTS, появился на публике с шокирующим признанием, раскрывая эмоциональные раны, которые он долго скрывал. Этот момент не только потряс сердце его поклонников, но и вызвал широкое глобальное обсуждение давления, которое испытывает суперзвезда мирового уровня. Даже только что вернувшись со своей национальной службы 15 июля, Чингук официально снял военную форму, ознаменовав завершение почти двухлетней обязательной службы. Многие думали, что это станет радостным поворотным моментом для золотого Макни. Однако реальность, которая вскрылась, разбила сердце фанатов. На частной внутренней встрече, которая просочилась в СМИ, Чингук не смог сдержать слез, делясь своими самыми сокровенными чувствами с персоналом и своей командой. «Я знаю, что все ждали этого момента, моего возвращения, но, честно говоря, я не такой сильный, как вы думаете», — сказал он дрожащим голосом. Эти слова погрузили комнату в тишину, которую нарушали только его тихие всхлипы. Все это время Чингук был известен как сильный человек, всегда улыбающийся перед камерой, вдохновляющий миллионы людей по всему миру. Но это признание открыло завесу над темной стороной, которую публика редко видит. Он рассказал об одиночестве, которое он переживал во время службы, о глубокой утрате и о травме, которая вновь возникла после инцидента с преследователем, почти поставившего под угрозу его безопасность. «Иногда мне кажется, что мне просто негде дышать», — признался он мягко. «Я люблю вас всех, но бывают моменты, когда мне страшно. Страшно от всего внимания, страшно от всех ожиданий, которые на меня возложены». Одним из главных откровений Чингука стала глубокая травма, вызванная инцидентом в июне 2025 года, когда навязчивый поклонник попытался проникнуть в его дом всего за несколько недель до окончания службы. Событие было освещено BBC News и привлекло международное внимание. «В тот момент я действительно почувствовал себя небезопасно, даже в месте, которое должно быть самым безопасным для меня», — сказал Чингук, плача. «С тех пор я часто просыпаюсь по ночам, боясь, что кто-то проникнет внутрь и причинит мне вред». Это признание открыло глаза многим на опасность чрезмерного фанатизма и на то, насколько уязвим может быть глобальный артист под постоянным вниманием публики. Не только физически, но и психологически, бремя, которое несет человек, такой как Чингук, редко видно за вспышками камер и грандиозными сценами. После почти 2 лет ожидания поклонники надеялись, что возвращение Чингука станет началом нового счастливого этапа для BTS и ARMY. Однако это эмоциональное признание вызвало серьезные вопросы. Готов ли Чингук на самом деле вернуться в мир шоу-бизнеса с его высоким уровнем давления? Ходят слухи, что агентство HYB и BTS рассматривают возможность отложить некоторые сольные и групповые активности Чингука, чтобы дать ему больше времени на восстановление психического здоровья. Внутренний источник сообщил, состояние Чингука – наш главный приоритет. Мы не хотим заставлять его возвращаться, если он еще не готов. Тем не менее, агентство пока не выпустило официальное заявление, оставив публику в неведении относительно будущего айдола и долгожданного камбэка BTS. Момент, когда Чингук заплакал и поделился своим искренним признанием, тронул миллионы людей по всему миру. Многие фанаты признались, что чувствуют вину за то, что не заметили, какой груз несет их кумир. Один из фанатов написал в X: «Мы всегда хотели, чтобы он улыбался, но, возможно, забыли, что он тоже человек, который может страдать». Видео, на котором Чингук вытирает слезы, стало вирусным на различных платформах. В клипе он мягко говорит: «Я просто хочу быть счастливым поваром мусора, а не поваром мусора, который всегда должен быть сильным». Эта фраза мгновенно стала широко рассылаемой цитатой, заставляя многих осознать, что за громким именем BTS стоит молодой человек, который втайне ведет собственную борьбу. Хотя новость оставила болезненный след в сердцах ARMY, поток поддержки со всего мира, как надеются, даст Чингуку силу вновь встать на ноги. Фанаты пообещали дать ему пространство и время, необходимые для эмоционального восстановления. Теперь все взгляды прикованы к следующим шагам Чингука и к будущему BTS. Возьмет ли он более длительный перерыв, прежде чем вернуться на сцену? Останется ли план воссоединения BTS в конце этого года в силе? Ответов на эти вопросы пока нет,
но одно можно сказать наверняка. Миллионы сердец по всему миру сейчас полны решимости защищать и ценить золотого Макни более здоровым и любящим образом. После того, как признание Чингука стало вирусным, HYBE сразу же оказалось в центре внимания. Многие ждут официального заявления, но на момент выхода этой новости агентство выпустило лишь краткое сообщение через представителя. Мы осознаем масштаб внимания к недавнему заявлению Чингука. В настоящее время наш основной приоритет – психическое здоровье и благополучие нашего артиста. Мы просим понимания у общественности, чтобы дать ему необходимое пространство и время. Это заявление вызвало еще больше вопросов у фанатов. Почему ранее не были предприняты конкретные меры? Если Чингук молча нес столь тяжелое эмоциональное бремя, почему инцидент с преследователем, угрожавшим его безопасности, не был воспринят всерьез с самого начала? Хэштег #HiBSpeakUp начал набирать популярность на X, и тысячи фанатов требуют более подробных объяснений от агентства о защите своих артистов, особенно после недавнего инцидента с проникновением в дом Чингука, который стал международной новостью. Вскоре после того, как признание Чингука стало вирусным, другие участники BTS начали выражать свою поддержку, хотя большинство из них не упоминали подробности напрямую. Шуга, известный своими мудрыми словами, написал в Weverse: «Никто не может понять тяжесть чьих-то шагов, если не шел в такой же обуви. Я горжусь Чингуком за его смелость открыться. Мы всегда рядом с ним, что бы ни случилось». Чимин, который известен своей близостью с Чингуком, якобы прослезился, услышав признание. По словам одного из сотрудников, присутствовавших на месте, Чимин снова и снова обнимал Чингука после встречи и говорил: «Ты не один. Тебе не нужно нести все это в одиночку». Тэхён также выразил свою поддержку в Instagram Stories, выложив фото ночного неба с короткой подписью: «Для тебя, кто всегда старается быть сильным, позволь себе отдохнуть». Фанаты сразу связали это с Чингуком, зная об их давней близости со времен дебюта BTS. До появления этого признания ходили настойчивые слухи, что BTS планирует масштабное воссоединение в конце 2025 года после завершения военной службы всеми участниками. Но теперь, когда эмоциональное состояние Чингука стало достоянием общественности, многие задаются вопросом, будет ли этот план реализован. Известный корейский развлекательный журналист упомянул в ток-шоу, что HYBE может отложить крупные проекты BTS, чтобы уделить внимание психическому здоровью Чингука. ARMY, безусловно, хочет возвращения BTS, но все согласны с тем, что здоровье артиста важнее любого графика камбэка, сказал он. Тем временем некоторые музыкальные аналитики считают, что откровенность Чингука может стать поворотным моментом, который укрепит группу. Если они вернутся после того, как пережили этот шторм, связь между BTS и ARMY станет крепче, чем когда-либо, сказал один международный музыкальный эксперт. Признание Чингука не только вызвало слезы, но и вдохновило фанатов на реальные действия. Сотни тысяч ARMY из разных стран запустили цифровую кампанию под названием «Решетка Протестюнкаак», требуя от HYBE усиления охраны и максимальной защиты для артиста. Онлайн-петиция с призывом к агентству обеспечить круглосуточную охрану и внедрить более строгую систему безопасности в доме Чингука собрала более 3 миллионов подписей всего за 2 дня. Многие фанаты высказали мнение, что слава не должна приходить ценой утраты личной жизни и чувства безопасности артиста. К-поп-индустрия давно известна своими плотными графиками, высоким давлением и огромными ожиданиями от айдолов. Но признание Чингука открыло миру глаза на цену ошеломляющего успеха, часто оплачиваемую пренебрежением к психическому здоровью. Несколько международных СМИ, включая The Guardian и Rolling Stone, опубликовали специальные статьи, в которых говорится, что откровение Чингука стало поворотным моментом для корейской индустрии развлечений. Это бросает вызов старому нарративу, что айдол должен быть всегда идеальным. Чингук показал свою человечность, и мир полюбил его за это, написал известный музыкальный обозреватель. До сих пор нет уверенности, возобновит ли Чингук свою публичную деятельность в ближайшее время. Ходят слухи, что он может взять длительный перерыв, возможно, даже рассматривает возможность временного проживания за границей, чтобы обрести покой вдали от внимания. Один из инсайдеров HYBE сообщил СМИ: «Чингуку нужно время, чтобы исцелиться.
Мы не хотим давить на него. Все варианты сейчас рассматриваются, включая длительный отдых. Однако это заявление только усилило вопросы о том, повлияет ли это на долгожданное возвращение BTS.